Приблизно в пів першої години надійшло повідомлення від швидкої допомоги про те, що в селі Розкішне стався обстріл касетними боєприпасами. Група парамедиків міста Костянтинівки виїхала на місце події. Коли прибули, було надано допомогу трьом особам, з яких був підліток 14 років, є три загиблі особи. <свя> Всё, вышли, вышли, вышли. вышли, вышли. Сюда дальше. Давай. Дышится как? Это И... а, И... сердце сразу а, тоже. А, я понял я тебя. Понял. Мы вчера виделись. держись Так, стой, стой, стой. Не затрабать ухорони Я тебя понял. Мы вчера с тобой виделись. Мы же приезжали. Где? Где? Давай, ведите. Ведите. Быстрее. Сюда. Что у тебя? Ягодицу? Да. Как с какого возраста? там сколько вот входящий, видишь? Все, лишь. Он так лежать будет, да? Да, смотри, тут этот. Неудачный, понял? Постраждал их было доставлено до лекарни места Костертиневка ГБ номер 5. И в другую спальню Четыре человека с участка. Гляньте, вот он вот а а вы сюда сегодня только приехали, да? приехали Наследки вчерашнего, да? Да, мы вчера были вечером. Потом мы Пошел, как раз только. А человек-то... Я, я кричу, Тема Сережа, и всегда только больше искры, все а Потом выскакивают. Тема кричит, мама, я здесь только раненый. Я бегом выскакиваю, вижу, мама, дядь Марина лежит. Скажу, где Сережа? Я не знаю, повертайся, он тут лежит. Тема раненый, бегу в его хату, скорую. Это все ваши тут, и ваша титка. Да. Нет, ты так травмирована. Он первый. Он на Ну то вчера, да? Да. А сегодня вот. Сегодня косяк сюда седарванула. Вот тут было дерево Его не мое, сюда она Он шланги порвало. Вот, видишь, там тут невероятно так хлопок и дым и стекло летит я вообще выскочила на двор сюда боже а вон вот уже тоже вот все повыскакивали все в шоке вчера кассетных не было а то был вчера прилет а сегодня кассетник